Так, ну сейчас я расскажу об этой сигнализации, что у нас в комплекте есть. Это блок питания, сирена. Значит, здесь у нас датчик движения находится, сам блок сигнализации, антенка, инструкция. Вот она инструкция. Антенку сразу приделаю. Ну, я не знаю, она мне не нужна сейчас. Так, плохо крутится. Вот. Так, антенка есть. Значит, блок питания. Да, прежде чем вставить блок питания, нужно поставить симку. Сейчас я поставлю симку. Тогда у меня просто уже как бы используется. Так, симка у нас ставится аж здесь. Открываем. Так, нарисована симка. Как ее вставлять? Кстати, симка должна быть разблокирована перед использованием. Угу. Вот, ну вроде бы правильно. Там уже посмотрим. Так, блок закрыли. Проверяем. Она разряжена. Значит, у нас включаем блок питания в сеть. И блок питания сюда включаем. Вот она включилась. Так. Что здесь? Загрузка идет, да? GSM. Загорелась лампочка. Это значит, что это значит? Не знаю. Ну, думаю. Я нечаянно отключила. Вот, блин. Нужно наоборот включить. Странно. Что это такое? Какая-то, походу, собственная проверка происходит. Может, она куда-то звонит. Для всего, я думаю, есть ответ. Кстати, в комплекте идут два беспроводных брелка. Вот я сейчас попробую в одном из них что-то нажать. Отводить войска с позиции. Вот, она сказала отводить войска с позиции. Это значит, что она снята с охраны. И если я нажму на охрану... Разместить войска для обороны. Все, вводятся войска для обороны. Это, конечно, смешно, но... Отводить войска с позиции. Вот такая вот ерунда. Так, значит, смотрим, да, как нам настроить. Нам же нужно сделать так, чтобы наш GSM. Значит, смотрим. Так, по-любому я могу на нее позвонить. И у меня есть номер телефона. Я его знаю. Звоним. Так. Звоним этому человеку. Ну вот, по идее, да, он. Так, МТС. Смотрим. Я не знаю, может сейчас будет завязка, поэтому нужно глянуть. Введите код, пожалуйста. О, видите код. Код чего? Не знаю, чего код. Пароль для программ, пароль для оперирования, да? 4 нуля. Вводим. Раз, два. 0. Пароль правильный. О, пароль правильный, да? Ну, замечательно. Так, что же мы можем здесь сделать? Пароль для программ 0000. Так, гудок, первое включение. Время поиска сети занимает 55 секунд, от 8 до 55. Так, запись голоса. Нам, походу, нужно было не это меню, нам нужно было меню для программ. Вот она уже сама положила трубку. Так, звоним опять. Установка номера телефона. Введите код, пожалуйста. Значит, код вводим восьмеркой, потому что восьмерка это для программирования. Пароль правильный. Вот она сказала пароль правильный. Установка телефона. Решетка. Спящий режим. Установка телефона. Решетка плюс 1.6. То есть, допустим, единичка, первый номер телефона.
Так, все ли я правильно делаю? Мне вот интересно. Угу. 1,6. Ну правильно, номер телефона теперь. Я пишу свой номер телефона. 0, 9, 9, 9, 0, 4, 1, 3, 6, 9. И решетку. Создать зону обороны. 0, 9, 9, 9, 0, 4, 1, 3, 6, 9. Вот так вот интересно, зона обороны создана. Ну, я даже не знаю, можно ли еще раз сделать для Текущий смс. режим. Будет семерка, потому что для смс у нас семерка, как мы видим. И номер телефона опять вводим. 0, 9, 9, 9, 0, 4, 1, 3, 6, 9. Вот. Создать зону обороны. 0, 9, 9, 9, 0, 4, 1, 3, 6, 9. Так, это мой номер телефона. Кстати, установка времени. Звездочка плюс 2 и время, да? Установка времени звездочка. Текущий режим. 2. 2, Сейчас 17:29. 1, 7, 2, 9. И звездочку. Успешно остановили. Успешно установили. Ну да, вот так вот. Тревога по таймеру. Отключение таймера. Таймер установление задержки. Установление проводной зоны. Программа сообщения тревоги. Звездочка. Что это такое, не знаю. Текущий режим. 9. 9, Ну 0. 0. Блин, надо будет. Успешно остановили. Господи, что я поставил? Я даже не знаю. Но это надо будет глянуть. Так, ну ладно. Сообщение тревоги. Надо было почитать, что это такое. Программирование охранных зон. Настройка телефонных номеров. Это я сделал. Мне нужно сделать так, чтобы он мне звонил. Правильно? Вот он уже положил трубку. Я вот не знаю, сейчас вот если я, допустим, его поставлю на экран. Переместить войска для обороны. Так, по идее, оно уже в экране. Значит, смотрим. Охранная зона. Сейчас звук сирены, это не то. Ну, не знаю, я сейчас проверю, посмотрим, правильно ли я все сделал. Достанем мы датчик движения. Он беспроводной, поэтому я думаю, он уже подключен. 2. Предупредительная сигнализация в зоне обороны. Вот так вот, предупредительная сигнализация. Опа, мне что-то пришло. Что-то мне пришло. Defense Rear Alarm. То есть у нас пришло сообщение. Вот, мне сразу оно звонит. Я не захотел поднимать, а ведь надо было поднять. Ну, подождем еще раз. Выключим. Так. Что происходит? 2. Предупредительная сигнализация в зоне обороны. 2. Предупредительная сигнализация в зоне обороны. Это я говорил. Она записала. Она записала то, что я сказал до этого. Сигнализация в зоне обороны. Вот это прикол. 2. Господи, какой Предупредительная кошмар. сигнализация в зоне обороны. Так, я это положу назад. Все, она сама положила трубку. Вот это, конечно, да, это что-то. Смотрим, что еще может быть. Оперирование сиреной. Вот она звонит еще раз. Отвечу. Оно опять говорит. 2. Предупредительная сигнализация в Вот зоне обороны. это интересно. 2. Предупредительная Господи, я думаю, что там за мужик говорит на фоне? 2. Предупредительная сигнализация в зоне обороны. Так, ну ладно, я повешу пока трубку, потому что мне вот это... Ладно, я сниму его сигнализацию. Отводить войска с позиции. Да, отвели войска с позиции. Так, СМС-операция. Тревога после получения сообщения. Звездочка АБ, номер охранной зоны, соответствует зонам, как соответствует выводным зонам.
Значит, что тут у нас еще может? Я, наверное, паузу нажму, пока почитаю. Вот, я нашел. Написано программирование охранных зон. Это будет полезно, потому что здесь есть функция зона с задержкой авар. Но я думаю, что это зона с задержкой аварийного срабатывания. То есть у нас, допустим, на машине есть сигнализация, да, пикает один раз, это там она поставлена на охрану, два раза это снятие с охраны. Но так как она, когда начинается срабатывание аварийной сигнализации, то она уже будет звонить через нее, потому что таким образом можно отфильтровать нужный или не нужный сигнал. Сейчас попробуем ее поставить. Значит, звоним на сигнализацию. Угу. Звоним через МТС. Так. Программирование охранных зон. Введите код, пожалуйста. Раз. 8, 8, 8. Код, Пароль код правильный. можно потом поменять. Значит, потом идет звездочка. Тещий режим. 8. 8. Значит, это номер охранной зоны. У нас номер охранной зоны пусть будет номер охранной зоны с 1 по 6, соответственно. Зона, значит, у нас вторая будет, 2. потому что вторая зона это вроде бы беспроводная датчик движения. Так, B тип охранной зоны с задержкой 5. 5. И C звук включения, звук выключен, звук включен. 1. Так, ну вот, в принципе, и звездочку. Успешно остановили. Успешно остановили. Ну, это прекрасно. Я же правильно зону выставил. Так, зона задержка аварии. Когда охранная зона нарушена и нуждается в оповещении, прибор может отложить состояние тревоги. Конкретное время устанавливается установка времени задержки. Более того, во время задержки состояние тревоги может быть отменено. То есть, есть еще время задержки. Установка времени задержки. Значит, нужно еще найти время задержки. Установки времени задержки. Это, наверное, есть в таблице. Установка. Тревога по таймеру. Установка задержки. Вот она. Блин, она опять повесила трубку. Звоним. Так, ABC. И что это значит у нас ABC? Попробую быстренько прочитать. Введите код, пожалуйста. Раз. 8, 8, 8. Пароль правильный. Так, теперь Тещий режим. 6. 6. ABC. Блин, они ж... Что такое у нас ABC? ABC. Программирование охранных зон. Наверное, это оно. Мне нужно 6. Мне нужно что-то, что начинается на 6. Вот. Установка звонка телефона, задержки тревоги 6. Позвонить для установки. Прибор получает звонки многократно. Она опять положила трубку. Так. Значение 0,9 не отвечает на вызов, 0 удаленного управления. Введите код, пожалуйста. Так, 8. 8, 8, 8. Пароль правильный. Теперь звездочку. Тещий режим. 6. Эй. Позвонить для установки, прибор получает звонки многократно. Значение 0,9, 0, нет удаленного управления. Ну, пусть будет 0. 0. Нет удаленного управления, задержка взятия 0, каждое значение эквивалентно 10 секундам. То есть, если, допустим, 5, это будет 50 секунд, мы сделаем 2. 2, это будет 20 секунд. И задержка оповещения, значение между 0 для отмены задержки. Сразу без задержки оповещения. 0. И звездочку. Успешно остановили. Господи, ну наконец-то. Так, хорошо. Теперь проверяем. Мы вешаем трубку, ставим на охрану. Разместить войска для обороны. Так, достаем обратно датчик. Я так помню, как в прошлый раз
походу еще время задержки идет 20 секунд. Или то время, когда я первый раз поставил его. Включаю. Все. 2. Предупредительная сигнализация в зоне обороны. Предупредительная сигнализация. Угу. Смотрим. По идее, она сейчас звонить не должна. В течение 20 секунд, если будет повторение. Я не могу не двигаться, блин. Интересно. Вот я сейчас попытаюсь не двигаться. Вот она вот и не звонит сразу. Блин, да что ж она такая чувствительная-то. Не, наверное, это была плохая идея сделать с датчиком движения, потому что если я вот так вот переверну, все, по идее, он не будет сейчас звонить, потому что он перевернутый. Кстати, наверное, мне надо было поднять трубку. Так. Переключение, снятие по таймеру. Снятие у нас... Так, ну вообще у нас в инструкции, в принципе, очень хорошо оно написано. Тут даже есть такая установка, как устройство вывода 12-вольтового. Сейчас, кстати, мы его и опишем. Ну, вот оно сейчас сработало, больше не звонит. Вот интересно, почему. Надо позвонить, узнать. Как будто у нас рядом нет, чтобы кнопку нажать. Так. Тут что, она не поднимает трубку? Может, я как-то неправильно понял инструкцию. Она находится в режиме аларм. Я тогда ставил, нельзя поднять трубку. Так, установка звонка. Я тогда не отвечать на вызов поставил. Блин, значит... Ай, блин. Ну, значит, сейчас я разблокирую. Отводить войска с позиции. Угу. Звоним. Значит, здесь нам нужно будет поставить все, только не 0. Ну. Теперь, походу, только смс-кой можно так исправить эту ситуацию. Так, смс-сообщение. Попробую я смс-ку отправить. Смс-ка. Значит, я напишу то же самое. То есть нам, чтобы отправить смс, нужно сначала программируемый пароль внести. Это 8888 в данном случае. Значит, вот. Правильно ведь? 4 восьмерки. Как написано в инструкции. Да, 4 восьмерки. Я так думаю, что тревога по таймеру. Это шестерка, установление задержки. Звездочка. 6. Тут пусть будет 1. BC это у нас типа охранная зона, зона удалена. Так. Так. 6. Установка звонка, задержки телетревоги. Способ оперирования. Пример: позвонить 9 раз до ответа. Задержка взятия 50 секунд. Задержка оповещения 10 секунд. 4 восьмерки. 6, 1 и
1. И C у нас для отмены задержки каждое значение эквивалентно. Так, тогда 0 без задержки. И 0. И звездочку отправляем. По идее, все правильно. Успешно остановили. Ага, успешно остановил. Прекрасно. Звоним. Ой, не через лайв. Так, ТС. Что, не могу позвонить? Введите код, пожалуйста. О, прикольно, работает. Так, теперь попробуем ввести 0, нули. 0, 0. Второй правильный. И попробуем включить 12 вольт. Для этого у нас есть мультиметр, чтобы можно было показать. Значит, включим его. Минус у нас, где мы возьмем минус? Я думаю, out 12 вольт. Тут нужно трубку повесил. Пока у нас тут ничего нет. Так, позвоним. Так, и нам нужно для подачи 12 вольт выхода. Введите код, пожалуйста. 0, 0, 0. Второй правильный. Так, я смотрю в инструкции, написано, нужно нажать 7. 7. По идее. Вы можете использовать любой телефон. Когда вы слышите гудок, введите пароли. Прибор автоматически завершит рейс. Нажмите решетку, блин. Успешно остановили. Что я установил? О, Господи. Нажмите решетку после окончания всех операций. Нажмите 1 для внутреннего мониторинга, 7 для подачи, 12 вольт выходом. Так, ну, может я неправильно что-то сделал. Вот. У нас антенна на минусе все равно, поэтому вот 12 вольт уже есть на выходе. Так, еще раз позвоним. Ну, надо будет еще, значит, минус как-то подключить. Введите код, пожалуйста. Так, ну 0, ладно. 0, 0. Второй правильный. Сейчас, значит, 8 выключаем и решетку. 8. Успешно остановили. Вот, все, напряжение пропало. Ну, то есть можно управлять реле и тому подобное. Ну, в принципе, наверное, пока все. Тут еще функции миллион. Введите код, пожалуйста. Код. Так. Тут еще по инструкции можно очень много всего найти. Очень умная сигнализация. Что на трубку повесил-то? Введите код, пожалуйста. Ой, блин. Уже 2 раза позвонил. Прикол, она 2 раза звонит. Это ж я и позвонил. Это кто-то позвонил на эту симку. Вот, блин, вот это да. Да, прикол. Ну ладно.